Все. Продолжаем пресс-конференцию. На пресс-конференции присутствует главный тренер наших гостей Павел Кикович. Пожалуйста, вопрос. Суммы сегодня не проявили себя ни в обороне, ни в нападении. С чем связана вот такая блеклая игра? Ну, я бы даже сказал, не только не в обороне и в нападении. Дело в том, что, ну, скорее всего, я, наверное, что это неправильно сделал, потому что это дерби, и в моем понимании дерби немножко иначе выглядит. К сожалению, я не смог донести до ребят эти слова, что здесь больше играется сердцем, здесь больше играется за честь своего города, своего клуба. Вот. Вот, что не подобрал нужных слов, чтобы им, чтобы, им это было понятно. Но то, что касается конкретной, как мы сыграли в обороне, конечно, такие больности позволять с таким соперником не просто так получилось. Ну и в атаке мы тоже те моменты, которые у нас вроде бы мы и создавали, они не спонтанные были, но не хватает у нас холодной крови, мы средства используем этих. Еще вопрос. <клес> а скажите, пан Андрей, скажите, пожалуйста, есть в отличие от футбольного Галицкого и Слобожанского? на вашу думку. Дмитрий Боже? А вы на мою думку и есть. В чем вы это отвечаете? Ну, не знаю. Галицкий, мне кажется, он больше таки от души, от сердца гравится и больше патриотично. я так думаю, мне, может, я помиляюсь. Это там где-то трошки уже <клес> больше разума, больше индивидуальных это, я в футбольных мастеров индивидуальности больше, а в это, наверное, больше такие лица, цели, души и вещи такие. Да, да, да. Хотели ли бы как-то исправить после первого тайма, уже вроде бы, ну как бы, грядет поражение, какие-нибудь коррективы внести в игру и получилось ли у вас? Ну, честно говоря, готовился к этой игре, готовился очень серьезно. Было у меня несколько Плана вариантов как э, изменить ход игры, но к сожалению это я для себя только могу э, понимать как можно эту игру изменить, но э, здесь э, команда, здесь э, большой коллектив, организм такой то есть, э, большой, где надо чтобы все участвовали и была возможность у нас и усилить игру и в атаке, и усилить игру и в обороне, э, не всегда это получается. Пока у нас еще, пока мы не проигрываем, пока есть, я так понимаю, сзади ноль, то мы еще держимся. А вот именно психологическая стойкость, километр ход игры, когда проигрываешь, когда не идет, здесь еще ребята, не хватает опыта. Все. Спасибо Спасибо большое.